Так. Смотри, что. Пацаны, уже режем картошку. Сосиски в грибном соусе. Олег готовил. Не Олег. Всем привет, с вами Сергей, вы на канале The Grey Boy. Сегодня мы снимаем третью часть строения нашей землянки. Пацаны пришли раньше нас, развели костер, принесли сосиски, жарят. Хотя пацаны жарят, конечно, жарят сосиски нужно на углях или на костре, но все равно. Нет, картошка на углях. Вот там картошка. Смотрите, даже картошку сделали. Так, что касается нашей землянки, давайте посмотрим. Итак, вот наша землянка. Знаете, она даже кажется очень большой. Пацаны тут все оформили. Это очень хорошо. Сейчас начнем делать землянку. Разрезаем. Что на как? Сейчас попробуем. Давай пробуем. Стой. Стой. Не надо. Сосиска. Нет! Стой. Дайте топор. Сосиски в грибном соусе. Олег готовил. Не Олег. Самым рабочим, на удивление, сегодня оказался Вова. Да. Ну что же, мы закончили нашу работу. Уже довольно-таки стемнело. Самый главный тут это чернорабочий налог. Да, Вова сегодня лучше всех копал вообще. А плюс новую лопату купил, не хотел с ней расставаться. Ну что ж, на этом моменте видеоролик подходит к концу. Если понравилось видео, ставь лайк, подписывайся на мой канал, нажимай на колокольчик, чтобы быть в курсе новых видео. До встречи, пока!